Ребят, меня зовут Сигма и сегодня у нас стендап. Так, командный бой. Давайте запускаем. Раз. Так. Мне нравится эта штука. Вот эти. Скин на берег. Покажу. Киберспортсмен. Что было сильно. Здесь играть не получше, да? Походу я не киберспортсмен играет. Ностальгия, бархатный. Иу, что за бархатный? Иу, что за бархатный? Воу, что за бархатный? Воу, что за бархатный? Воу, тихо. Я вам не О, сразу мне. Хаешку или... Хаешку, конечно, старый добрый. Без шамотов. Без денджеров. Ну, денджер там не стараюсь. Для моделек. Потому что просто взяли смог. Не зря меня слепили. Пятьдесят 59 урона. Ничего. 59 урона я нанес. Это он. 100% килл. Типа потому что я так понимаю. А я? Ну серьезно. Ну пусть будет. Будет есть что есть. Конечно, хрень не вернуть куда-то. Ладно, еще на ностальгии, на бархатных тягостях будем хватиться. Ну, что за бархатные тягости? Что за бархатные тягости? Что за ностальгия? Что за бархатные? Как бомбит. Извини за посторонний звук. 1-1. Сейнс. Фаер еще. Сделаем. Давай, Фраер. Ой, джентльмен. Охрененная флешка. Мое почтение. Я уже где был? Ты хороший смог. Ты киберспортсмен. Ты достоин Сейнс. Я тебе так не скажу. Что за бархатные тяги? Ой-ой-ой, что за бархат? Что за бархатный тяг? Много бархатной тяги. Мало бархатных тяг. А как отслеживать 50 метров? Челики не играют, не умеют. Первый раз не должен жесть. Просто. Сейчас буду с 90 просто. От 90 всех. Ну, понимаю. Бывает, сами понимаете. Вот. Хочешь не хочешь, вот такой вот.
и сова еще стоит. Подожди себя, а? Пожалуйста, не позорься. Ну, не позорься. Дальше не будут 2 или 1 катки. 2 или 1 катки. Так, берем. Так, это очень охрененный. Смотри, это номер 10. Его вроде там лучше сделано. Поэтому надо оценить. Ну, где-то мы не так сильно сделали, потому что в цене не вырос. Хотя бы не я не забыл. Ставим. Это кайфуем. Кайфуши прожить. Не убивайте, не убивайте. Не убивайте меня. Вот тут еще понятно. Да. Да. А что без света? Кто-то выключил. Давай. Давай. Дай, держи. Извините. Это. Охренеть. Сейчас, смотрите, вам показать, какие вот тут вот это, этим пользуются такими способами. Я вам отвечаю, что просто 1000%. Потому что это очень просто. Сейнс. Заметьте. Сейчас. Ой. Хочу баггерса взять. Так, сейчас ностальгия происходит, сами понимаете. И я взял 2 бархатные тяги. Поэтому погнали. Разносить. Так вот, прям хаешку. Сюда. Ладно, бывает. Ничего не могу сказать, бывает. Согласна? Ну, пожалуй. Выхожу. Люди никак не могут запомнить то, что эти, которые с огнем гранаты, они не рикошетят. Типа никак это останавливается. На борту, на фри. Опа, 1 на 1. 2 гранаты залетают от Воу. Какой мне киберспорт. Ну, он не успеет, челик. Да, молодец, что садишься. А Воу красавчик, тем не менее. Сейчас, стойте. Берем авуку, что профессионал по авуке. Ой, что за бархатные тяги? Ой, бархатные тяги, ой-ой-ой. Ой, бархатные тяги. Flying Ghetto, бро. Просто Flying Ghetto. Сейчас с ноускопом. Домой. Ладно, не получилось домой одного отправить. Бывает. Правильно? О, там Воу. Что? Какие-то бархатные тяги происходят. Это вот, я думаю, Воу пофиксили, потому что как-то слишком она мало сносит. Как-то вообще нельзя.
Уважумба. И что мне после такого брать? Ни хрена. Дигл. Единственное спасибо. Вот лаки не надо вот позорить. Потому что мы уже видели твои способности с соломой. А вы не видели моих способностей с дипломом. Поэтому наслаждайтесь. Нам ностальгия. Я знаю, куда они спрятали. Все вместе. Вот сюда. Да. Правильно. Так, 3 в 2. У нас лак высадился, поэтому... Ага, 2 на 2. Охренеть. Никого. Слава Богу. На баяне. Bomb has been planted. Я знаете, где я охрененно позиции? Так вот, где она? Туда, чтобы хапнуть. Пожалуйста, замети его и убей, пожалуйста. Он же с дефьюзией будет. Выхожу. Bomb has been defused. Все понятно. Понятно. Так. Сейчас могут играть 3 кота. Так, к слову. Опа, у меня бомба. Сейчас буду... Да, я буду всем время творить. Тебе интерес там сидеть, блин. Так все, теперь я в другое место все погнали. Будем играть с диком, с голоком, потому что это киберспортивная хрень. Да, я буду говорить, да, это киберспортивное местонахождение, так что не простреливает охрененно. Он наращивается, ни хрена не простреливается. Да, так я буду тащить с голоком. Если даже такая... Что и требовалось доказать. Аля. Я так типа... Какие бархатные тяги. Аля, вот если ты убьешь его с... Вот это скрипушки был. Если я не заберу... Так. Так. Авупа, Дигл и Молотову. Сейчас хочу работать. Какой читер? А, нет. Так, что? Все, я выхожу. Надеюсь, что вы выиграете. Потому что у меня тильт. Я не могу. Меня бомбит просто. Ну и всем пока.